Итак, вот наш фордец. Только что я закончил снимать турбинку. Очень-очень уж она трудно снималась, так как тут никогда никого не было, по крайней мере, несколько последних лет точно. Болты, которые здесь идут уже на катализатор, просто как-то 3 штуки, они М10, я 3 штуки просто порвал. Они так и не выкрутились. Ну, будем что-то думать, менять шпильки. Жалоба клиента. Турбинка свистит, и турбинка плохо едет. Иногда едет, иногда не едет. Я проверил сразу механизм геометрии, который у него напрочь заклинивший. Это влияет на отсутствие хорошей и правильной динамики. Сейчас буду вскрывать, смотреть, что с горячим крылом, смотреть, что с самой геометрией. Вчера не мог открутить 2 болта геометрии. Этот открутил, вот этот не мог открутить, вот этот. Он идет по Т25, и сам болт М4. И этот не мог открутить. Замочил на ночь ВДшкой все это. Конечно, немножко я их сдернул с места. Сейчас проверю, как он пойдет. Трудненько идет. Но идет. То есть я даю усилие такое умеренное. Без фанатизма. А вчера прям боялся порвать болт. Ну вот, этот пошел. Что не может не радовать. Отлично. И этот идет. Прекрасно. Значит, все-таки ВДшка работает. Итак, вот геометрия от нашего Форда. Работает прекрасно, почищено, разобрано, собрано и все остальное. Сейчас уже будем постепенно устанавливать новый картридж. Прямо на его законное место. Вот сюда. Сейчас будем еще немножко зачистим. Оденем сначала одну улитку, потом уже будем садить его на горячую и настраивать его здесь.